Дмитрий Мамин Сибиряк. Присказка. Баю-баю-баю. Один глазок у Аленушки спит, другой смотрит. Одно ушко у Аленушки спит, другое слушает. Спи, Аленушка, спи, красавица, а папа будет рассказывать сказки. Кажутся все тут. И сибирский кот Васька, и лохматый деревенский пес Постойка, и серая мышка Нарушка, и сверчок за печкой, и пестрый скворец в клетке, и забияка петух. Спи, Аленушка, сейчас сказка начинается. Вон уже в окно смотрит высокий месяц, вон косой заяц проковылял на своих валенках, волчьи глаза засветились желтыми огоньками, медведь-мишка сосет свою лапу. Подлетел к самому окну старый воробей, стучит носом о стекло и спрашивает: «Скоро ли?» Все тут, все в сборе, и все ждут Аленушкины сказки. Один глазок у Аленушки спит, другой смотрит. Одно ушко у Аленушки спит, другое слушает. Баю-баю-баю.